следить за кем-то. Виолетта. Виолетта. Сейчас мы будем следить. Мы тут. Если что, канал Ярик Лазарев. Мы сейчас будем следить за кем-то. Там песнь поют что-то, если вы слышите, конечно. Сюда, Виолетта. Ты не бойся. Ну ладно, иди. Я пока собачкой буду, а тут так. Да, так, спокойно. Я без Виолетты буду идти. Подожди. Идем тихо. Слышите? Песня поет. Ой, нет, меня заметили! А ну иди сюда! Это не. А ну иди сюда! Виолетта, меня заметили. Давай вместе пойдем. Там никого нету уже. Теперь точно. Давай-ка. Я хочу вообще видео на час продлить, чтобы на час было вообще. Это музыка от этого дома. Вон, видите? Вон, видите? Ну, Виолетта, покажи нам мое лицо. Мне, зрителям. Это Ярик. Ну, вот на Виолетта. Я вам уже ее показывал. А вон на собачка. Это не наш. Ой. Она ищет эту вот палку. Вот я вам могу ее показать. Ну, собачка хорошая. Мы ее крутящими палочками угощали. Идем-ка, Виолетта, за мной. За мной, ребята, давайте сюда. Ребят, за мной. Смотрите, собачка потащила. Ну, пойдем, Виолетта. Смотри, что она тащит. Хорошая. Мы ее назвали Мопсик. Ты нас... Не Мопсик, а этот. Джин. Блин, это что-то вкусное, там мясо. Да там рыба тухлая. Давай, пойдем-ка. Это, наверное, рыба тухлая. Давай-ка. Нет, не туда. Там нет никого. Это вон из дома идет звук. Даже видео посмотри. Не бойся. Я сначала испугался, но там никого нету. Это вон оттуда идет. Вон он звук там. Ты чё? Видите, тут никого нет, кроме собачки нас. Вот, помнишь, что там? Ты помнишь? Помню. О, смотрите, хлеб, ребята. Тут костер был.
Вон собачка бегает. Куда пойдем, Виолет? Мы лучше пойдем за собакой. Я спрятался от Виолетты. Она вон она, а я вот, ребят. Она меня еще не видит. Она еще не испугается. Собачка. Да я хотел тебя напугать. Ты куда там? Ребят, давайте за собачкой пойдем-ка. Джин! Джин! Давай, Джин, ты куда нас приведешь-то? Это пропасть. Виолет, давай ты там. Сейчас. Я сейчас к тебе приду. Что тут собачка? Тут доски, блин. Ну, собачка. Виолетта! Виолетта! Ребят, кроссовок застрял. Ребята, кроссовок застрял. Фух. Вот я тут перешла вот тут. Осторожно, собака. Ты тут можешь упасть. Вот твоя собака. Вот. Куда ты попадешь? 15 минут спустя. Охренеть, собачка. Куда ты нас приведешь-то? Не знаю. Джин. Джин. А ты... Что там нашла? Ой, ребята. Я за собачкой, Виолет. Под Джином надо. Давай-ка, Джин, куда ты нас... Ребята, вон там заброшка, кстати. Хорошая собачка. Только, пожалуйста, не перематывайте видео. В конце будет самое интересное. Смотри, Ядик, ну потом какая-то это вот черненькая. Его на спине. Ща. Видишь? А ну-ка, Джин, стоять! Стоять! Сюда быстрее, дура! Да иди сюда, дура! За собакой сюда, дура! Не бойся, ты тут не будешь, я пошел. Ну, если хочешь, пойди. Иди за мной, тут не страшно. Быстрее, Виолетта. Давай быстрее, пока мы собачку из пути не потеряли. Давай-ка. Молодец, вон она, собачка, быстрее. Наверное, она бежит к нашему дому. Или куда-то. Давай-ка за собачкой. Давай-ка, собачка. Мы уже вон где.
Назад, Виолет, назад. Пока, собачка, мы с тобой больше не увидимся. Пой. Да. Да. А теперь вот сюда вот. Ага. Ребят, это просто охрененно. Это как она просто привела сюда. Ребят, если поставите хотя бы 2 лайка, мы снимем продолжение. Если вы хотя бы 2 лайка поставите, ну и хотя бы 1. Моя сестренка застряла. Я застряла. Тихо, вон она собачка. Молодец. Джин. Давай. Джин. Давай-ка. Давай-ка. Быстрее за Джином. Давай-ка. Давай-ка, давай-ка. Хотя бы 1 лайк поставить, чтобы она выбралась. Ох, это слава богу, это спасибо вашим лайкам. Бегом, Виолеточка. Бегом, Виолеточка, бегом, бегом. Бегом, бегом, тут ничего не страшного нету. Давай, давай. О, я. Не бойся. Все, пойдем отсюда. Джин! За нами. Блин, тут болото. Пойдем отсюда. Джин, извини, пойдем. Ну, если ты за нами пойдешь. Джин, давай быстрей. Давай-ка. Перешагивай. Джин, давай за нами. Джин, давай, молодец. Храбрая собака. Ой, шестеренка. Какая шестеренка? Ты что, это пружина? Да. Ой, Виолет, подержи-ка камеру. Камеру подержи-ка. Вот сюда вот держи камеру. Все, бегом за Джином. Ты что тут? Устал, Джин?